лежать бы гусаку в жаровне на боку, да, видимо, немного подфартило старику. Не то чтобы хозяин пожалел его всерьез, а просто он гусятину на завтрак перенес. А гусак перед строем гусиным ходит медленным шагом гусиным. Говорит: вы, мол, видите сами, мы с хозяином стали друзьями. Старается гусак вести не так и сяк, чтоб доказать собравшимся, что друг его добряк. Но племя гусака идет через века и знает, что жаровня не валяет дурака. Пусть гусак перед строем гусиным машет крылышком псевдо-орлиным. Но племя гусака идет через века и знает, что жаровня не валяет дурака.